Всем привет! Сегодня мы расскажем про истинные причины рекордных цен на бензин и дизтопливо. А вы подумайте и напишите в комментариях, почему в богатейшей по ресурсам стране мы платим такие деньги за топливо, когда в той же Венесуэле стоимость горючки копеечная. Также прошу вас подписаться на канал и поставить лайк прямо сейчас. За это в конце с меня не смешной анекдот. Рекорды роста оптовых цен на моторное топливо в России, как выясняется, не имеют ничего общего с экономикой. Вы наверняка заметили, что в России раз за разом бьются рекорды оптовых цен на горючее. С завидной регулярностью чуть ли не каждый день стали появляться новости об очередном повышении биржевой цены бензина. Вот что пишут простые работяги о поднятии цен. Солярка в СССР была 16 копеек за литр, теперь 60 рублей за литр. А как была низшего качества, так и есть. Только по-капиталистически в 375 раз дороже. Как это понимать? Сталь с золотом смешивать? В это время умные дяди-эксперты убедительно рассказывали всем, что в мире растет спрос на наше топливо, а также про то, как нефтяные компании готовятся к резкому падению выплат от государства в рамках нефтяного демпфера. А еще они забывали произнести ритуальную фразу про сезонный весенне-летний рост потребления горючего в стране. Все, мол, из-за этого. Как оказалось, эти разговоры являются либо признаком некомпетентности экспертов, либо сознательной попыткой запудрить мозги обывателю, чтобы не возмущался потом по поводу неминуемого и резкого повышения уже не оптовых, а вполне себе розничных цен на АЗС. Ну а если вы планируете купить новый автомобиль, то самый выгодный способ это зайти на autospot.ru, ведь только тут собраны все предложения на автомобили от официальных дилеров, причем указываются и скидки. Возьмем для примера китайские автомобили. Тут встречаются скидки от 50 до 100 тысяч рублей на покупку за наличные. Если в вашем городе таких скидок нет, посмотрите, к примеру, Питер. Там прям предложения очень хороши. И так по каждой марке и модели. Остается лишь выбрать машину и оставить заявку для бронирования. Заходите на Автоспот, ссылка в описании. ФАС вдруг выяснили, что за последние 5 месяцев нефтяные компании потихоньку уменьшили количество реализуемого на бирже бензина почти на 8%. Образовался неудовлетворительный спрос и цены рванули вверх. То есть все это делается искусственно. Этот факт привлек к себе повышенное внимание только тогда, когда СМИ взахлеб заголосили об их историческом рекорде. И вот теперь, после 5 месяцев, ФАС таки решила пригрозить им антимонопольным расследованием. И чудесным образом оптовые цены на бензин уже 2 дня подряд не растут. Аккурат с тех пор, как стало известно о письме ФАС. В этой связи появляются вопросы. Зачем надо было ждать целых 5 месяцев, чтобы написать одно единственное грозное письмо нефтяным баронам? Неужели регулятор не замечал происходящего на бирже 2, 3, 4 месяца назад? И что вы думаете по поводу сложившейся ситуации на рынке топлива? Пишите в комментариях ваше мнение, почему такое происходит. Но и обещанная мною шутка юмора. Мой знакомый мне рассказал, что совсем недавно он был практически здоров, пока доктор не узнал, что он финансовый директор банка. А на этом все. Буду держать вас в курсе всех событий. Не забудьте за мою работу поставить свой царский лайк, подписаться на канал и нажать на колокольчик.